Вот, и я подумала, что это можно вывести в метафору. Да, может быть, эта метафора, вы ее там по-своему как-то обозначите, но очень хотелось, чтобы в этой метафоре была идея про то, что есть та часть, которую мы осознаем, да, которая наполнена разными цветами, и радостью, может быть, и грустью, и одиночеством, и контактами. И есть та часть, которую мы не осознаем, она для нас темная, да, она для нас поглощена пока в неведении, в какую-то пустоту. Есть человек, и дерево как символ человека, с корнями, род, с ветвями, контакты. Да? Есть почва, на которой человек стоит. И вы в своей метафоре можете говорить о том, подумайте, какой должна быть эта почва, да? Какая она. Водянистая, сухая, плодородная, с сорняками. То есть вы можете это все наполнять. Но суть этой метафоры в том, что мы говорим про ветви, как контакты, про листочки, как людей, события, которые случаются в нашей жизни. И мы говорим, что рано или поздно случается ветер перемен, да, который помогает нам отделиться от каких-то событий, контактов, отпустить людей, обиды, и даже хорошие отношения, отпустить своих учителей, потому что мы имеем такие факты, когда ученик так привязывается к учителю, что теряет свою самостоятельность. И вопрос не в том, хороший это или плохой учитель, это про то, что учителя тоже надо вовремя отпустить, да, и становиться самостоятельным. Поэтому вы можете наполнить эту метафору любым содержанием, мне кажется, такие ключевые моменты — это про то, что мир полярен, да, есть светлая и темная сторона, и про то, что есть вещи, которые нужно отпустить, и позитивные, и негативные. Как вам метафора? Супер. Наступает какой-то момент, когда этих контактов становится настолько много, что появляется потребность кого-то отпустить. Либо эти люди уже уходят из жизни, либо отношения с ними себя изжили. И тогда каждый человек ждет того волшебного ветра перемен, который поможет изменить его жизнь. Мы сейчас с вами возьмем тонкую кисточку акварельную конусом, и некоторые веточки нашего дерева дорисуем в сторону вот этого вот темного пятна, пятна небытия, как если бы сейчас подул ветер перемен. Если бы сейчас наше дерево вроде как согнулось под этим ветром перемен. Мы продлим сейчас эти веточки в сторону темного пятна, в сторону небытия. Теперь мы можем перевернуть наш листочек. И все те люди, все те контакты, которые можно отпустить и нужно отпустить, отдельными листочками, тоненькой кисточкой мы прорисуем. Какой бы внучкой любящей я ни была, и как бы я ни любила и не боготворила своего деда, наступило время его отпустить. И я нарисую несколько желтых листочков, которыми я отпускаю своего деда. Есть люди, которые причинили мне боль, и я держала себя в этой боли достаточно долго. Но мне уже хочется сказать им: боль прошла, я хочу вас отпустить. И я нарисую несколько листочков, которые у меня ассоциируются с этими людьми. И я их тоже отпускаю.
Есть люди, которые были для меня учителями. Они навсегда останутся в моем сердце. Но у меня уже есть навыки, которые я от них получила, знания, которые я от них получила. И я могу теперь отпустить своего учителя, чтобы он был рядом с другими учениками. И я выбираю цвет, который мне дорог и важен, и я тоже отпускаю. И таким образом вы можете подумать о разных ситуациях в вашей жизни, и не только о людях, но и о ситуациях. И там, где была радость, и можно продолжать жить дальше, и там, где была печаль, и тоже мы продолжаем жить дальше. И вот таким вот образом мы отпускаем ситуации и людей. Мы прекрасно понимаем, что кто-то из них все еще остается в нашей жизни. И нам может быть приятно с ними общаться. Может быть, мы принимаем общение с ними как общение с учителями, а может даже кармическими учителями. И я бы еще на фоне, вот у кого мелкие листочки, здесь укрупнила какие-то листочки. У кого уже там есть достаточно крупные листочки, можно этого не делать. Да? Просто таких ярких пятнышек добавила бы к нашему дереву. Вы помните, что дерево надо укоренить. Чистой кисточкой мы просто растянем основание ствола. Ну и, конечно, в жизни у нас еще много ситуаций, которые предстоят, которых пока нет. Я для себя их обозначаю белым цветом. Это то, что должно в моей жизни еще состояться. Да? А может быть, какие-то ситуации я не успела воспользоваться ими, утратила, и они уже ушли от меня, так и не проявившись в моей жизни.